Вы знаете, в чьей квартире мы делаем ремонт? Сени Собчак. Ксении Собчак, да. Светской львицы. Лошадиные лица. Это когда лошадиные лица? Ни хрена вовремя не успеваем. Я вам новеньких привел. Заходите. Вот, знакомьтесь. Мираншот, Ибрагим, Файхуд. Короче, сами познакомитесь. Введите в курс дела, чтобы вечером паркет был сделан. Понятно? Понятно. Короче, паркет сделайте. Паркет насайником, она хорошая чуть-чуть. Я сейчас сказал, чтобы вечером паркет был сделан. Понятно или нет? Все, работайте.